Здравствуйте, мои дорогие! Если у вас есть вопрос, в каких энергиях пребывает ваш загаданный человек, что у него сейчас происходит, как он видит свою жизнь в будущем, есть ли вы у него в будущем и как он вас представляет, что у вас с ним будет дальше, его мысли, чувства. Это может быть мужчина или любой другой человек, но я буду смотреть на мужчину. Если вы женщина, да. Если вы мужчина, все сделайте наоборот и тоже просмотрите. Партнер это человек, да. Что у него сейчас происходит, его мысли, чувства. Что от него ожидать? Первая карта покажет, в каких энергиях он сейчас. То есть, какой у него настрой. И энергии всегда относительно вас. Не просто там, как он там живет. Нет, нет. Как он живет относительно вас именно. Как он настроен относительно вас. У меня с этой стороны Таро, а с этой стороны Ленорман. Можно выбрать, конечно, себе колоду. Вы распоряжаетесь, хозяин-барин, как вам удобно, потому что я сделала расклад для вас, чтобы вам помочь, чтобы вы получили советы. А когда вы в хорошем настроении и вам предлагается возможность выбрать то это или все вместе, что лучше всего, это хорошо. В каком-то процентном соотношении, у всех будет разное процентное соотношение, не сомневайтесь, советы получите обязательно. А также я хочу сказать, что, может быть, мужчина тоже смотрит квантово, то есть он ощущает. Квантово — это значит, по закону физики, по-моему, есть такой закон, что одинаковые частички одного и того же, а вы две половинки. Они чувствуют друг друга на расстоянии. Девочки и мальчики, я спрашиваю ваших сил, поэтому смотрите видео от начала до конца, оно будет не длинное, и потом определитесь. Вот эта карта, в каких энергиях он сейчас пребывает. Итак, Таро говорит, что он сейчас королева жезлов. Ну, во-первых, мы знаем, что касается спальни, там у нас есть, функция наша, да. Вот. А вообще по жизни мы просто люди все. И то, что там он королева, он не как женщина, нет. Любой мужчина внутри женщина, а любая женщина внутри мужчина. Мы это понимаем с вами и знаем. Он сейчас пребывает в энергии жезловых карт, то есть в энергии созидательной, восстанавливает силы. Жезлы восстанавливают силы. Если вы посмотрите у Райдер-Вейт, жезлы как будто не расцветают, да? А действительно, если палку так воткнуть в землю, если земля хорошая, она начнет расти, она начнет цвести, расцветать. Он восстанавливает силы сейчас. Может быть, он в пассивном каком-то самоощущении, поскольку карта королевы – это все-таки пассивная удача. Он надеется на какую-то пассивную удачу. Во всяком случае, карта двора. Так что он в хорошем расположении духа, в хорошем настроении. И относительно вас, королева жезлов, вы ему приносите удачу. Он хотел бы с вами встретиться, поговорить, провести время, романтическая встреча, свидание. В общем, он о вас думает, это 100%. И не агрессивно, нет, не обидно думает, а по-хорошему. Ленорман говорит, что якорь. Он надеется на встречу. В каких энергиях пребывает? Созидательная энергия – это энергия восстановления сил, это энергия комфорта. Он хочет как бы бросить якорь, можно сказать, да, он так, клише такое. Он хочет, чтобы определилось между вами, чтобы не было качель. Если между вами есть качели, он хотел бы, чтобы качели прекратились. Вот. Этого он точно хочет. А я сейчас спрошу еще о мужчине. Что сейчас у него происходит еще? Больше дополнение просто. Вот здесь умеренность. И он такой, видите, вот как я сказала, так и есть. Он женщина внутри, мужчина снаружи. То есть женщина чувствительная, да.
А как мужчина, в смысле, что он хочет вам понравиться, такие мужские качества, которые общепринято женщинам нравится проявить, чтобы вы увлеклись им. Если вы только встречаетесь, он хочет, чтобы вы увлеклись им. Что сейчас с ним происходит? Умеренность – это карта фокуса, внимания. Это карта баланса, естественно, но фокуса и внимания. Внимание на том, что для него важно, а важны для него вы. Так что он держит внимание на вас. Если вы спросите, есть ли у него кто-то сейчас, именно он ни с кем. То есть вы или вообще ни с кем, потому что он хочет понять, чего он хочет от жизни. Карта умеренность говорит о... Здесь такие крылья красивые, ангельские, вообще карты божественной красоты. Он хочет, чтобы выросли у него крылья, чтобы жизнь повернулась к нему лицом. Он хочет найти свою дорогу. Вообще мы свою дорогу каждый день нам немножко выправляем, и мы идем, как правильно меня спросили, как найти дорогу в жизни. Когда там, где легко, там и дорога наша, там, где нам легко. Поэтому вот эти клише, как нас приучили в детстве, это там трудности, кстати, видите, что на дне колоды, карта трудностей. Может, ему сейчас трудно. Не там, где трудно наша дорога, а там, где нам в кайф. Вот это надо искать. То, что легко получается. Это нельзя сказать, что мы будем бездельничать. Нет. А просто то, что легко получается, то и правильно. А в каких энергиях он пребывает? Он что-то изучает. Карта змея вместе с крестом. Если вы спрашиваете, если у него другая, если была другая, вы об этом знали, ну разные же люди смотрят, правда? Он поставил крест на тех отношениях. Ему не интересна другая, нет. Он не интересуется другими женщинами. Для него это не приоритет. Он не такой, что прыгает, да, нет. Если он даже так come across, если он так кажется вам, что он типа легкий, непостоянный, так там карта якорь, он еще очень даже постоянный. Насчет легкости. Мы должны знать, что язык теперь другой, да. Когда отношения легкие, это не значит, что они без обязательств. Нет. Легкие отношения – это из которых не хочется выходить, но это обязательно любые отношения с обязательствами. Итак, теперь его чувства. Чувства – это карта башни, он чувствует себя одиноко. С вами он или он сейчас один, но внутри у него есть чувство одиночества. Он чувствует себя одиноко. Что он чувствует сейчас? Шестерка пентаклей. Он хочет от судьбы какой-то помощи, что ли, он ждет помощи от судьбы. Он чувствует, что ему нужна поддержка, ему самому нужна помощь. Ему самому не мешало бы, чтобы колесо фортуны ему улыбнулось. Вот так он сейчас думает. Шестерка пентаклей – это когда есть помощь от судьбы, от других людей. Может быть, он ищет лучшую работу, может быть, потому что пентакли. Может, он ищет где-то что-то дешевле купить, он ищет подарка от судьбы. Какие его действия дальнейшие? Четверка жезлов. Он будет стремиться стабильности в жизни добиться. В основном материально, конечно, но материальность – это, конечно, важно. Это вообще признак стабильности, когда есть постоянный доход, когда нет вот этой неопределенности, нет страха за то, что нечего будет есть, да, или кризис всякий, такое все. Он, конечно, волнуется, переживает. Он пребывает в энергиях, хочет восстановить силы, и ему надоело нервничать, ему надоело жить в постоянном страхе за особенно финансовое благополучие, которого он никак не может достичь. Так, что еще хочет нам сказать Ленорман о его действиях? Карта ключ. Очень хорошая карта, ключевая карта. Это мастер номер. И карта ключ здесь на столе, видите? Мужчина будет пытаться найти к вам ключик, подобрать ключик к вам. Он не хочет чувствовать себя одиноким. Он знает, что с вами вместе ему будет интереснее и легче идти по жизни, и стабильнее. Он хочет сказать, что он уже перешел на новый уровень. Змея, видите, меняет кожу здесь. Это об этом я всегда говорю, что
В эзотерике змея – это переход на новый уровень, как карта влюбленная в Таро. Он хочет, чтобы ваши отношения перешли на новый уровень. Мужчина к этому очень стремится. Совет для него и для вас. Первый совет для него. Что ему советует Таро, высшие силы, Вселенная? Девятка меча. Покончить с этими жалобами на жизнь. Потому что 9 – это окончательный номер покончить. Окончательный номер 9. А меч – это, конечно, страдания, жалобы. Жалобы на финансовое неблагополучие. Покончить жалобы. Ну, здесь не получилось, здесь не получилось. Значит, что? Значит, есть место, где получится. Нужно просто искать, продолжать искать, пока не получится, пока не найдет он себя в профессии. Но он теряет терпение, человек нетерпеливый, видимо, и умеренность, карта ему не зря вышла, это для него как оберег, что ему необходимо, конечно, не то чтобы поверить в свои силы, даже не в этом дело, а просто не сдаваться, вот и все. А какой совет вам? Это важно. Какой совет вам? Вот эта карта. Эта девятка тоже. Это очень, в общем, вы похожи друг на друга очень. Ему девятка и вам девятка. Когда такое было последний раз? Девятка жезлов говорит о том, что вам совет беречь свои силы, не растрачивать силы даже на тех, кого вы любите. Потому что вы даете больше, чем получаете. Почему вы так живете? Почему вы даете больше, чем получаете? У вас вот эта жертвенность христианством неправильно навязанная, да? Мы не можем давать больше, чем получаем. Нет тогда баланса в природе. Мы только детям даем все, что имеем, и не ждем назад ничего. Это правильное, безусловное проявление любви. Но между партнерами вы не родственники. В отношениях пара – это не родственники. Поэтому здесь работает закон Вселенной. Ну, не ругайте меня, это правильно, это варноденежные, венерианские такие законы. Взял, получил, взял, получил. И здесь чем пропорция яснее, тем лучше, то есть 50 на 50. А вы должны восстановить свою энергию, которую вы на мужчину потратили. Знаете, все эти убеждения, да еще и мужские какие-то лайфхаки, как нам, женщинам, себя вести, это вообще оскорбительно даже. Как мужчина может вам советовать это? Вообще никто не сможет советовать, кроме Таро, потому что Таро – это язык высших сил. А человек посоветует от себя, или хочет подчинить вас, или еще как-то. Я вообще не знаю. Поэтому здесь там мужчина – голова, женщина – шея. Женщина тоже голова, у нее тоже голова не глупее мужской. Что за дела такие? Вообще эти все... Мы должны клише или учиться понимать по-новому, или вообще уходить из этих клише, потому что они людям ломают жизнь. Вот человек, которого убедили с детства, мама внушила, что женщина шея, мужчина голова. Я понимаю, есть такое общество патриархальное, где мужчинам платят больше, и от женщины мало что зависит. Женщина до сих пор порабощена во многих местах земли. И от нее мало что зависит. Ну, в любом случае надо пробовать. Ну, переехать тоже можно там, где лучше. Во всяком случае, что лучше? Мы же не ищем лучше. В каком плане? Ну, где просто прав больше, что ли, может быть. И вообще не останавливайтесь никогда на достигнутом. Если какой-то мужчина забрал у вас энергию, возместите. Мы не можем возместить с другим человеком энергию, это эзотерически неправильно. Если вы не можете возместить с этим человеком энергию, возместите ее от природы, от себя внутри, занимайтесь собой. Но попробуйте, первое, что сделать, это возместить энергию, сказать ему, что слушай, так не бывает, что один берет, другой получает. Не бывает так. Один что-то дает, другой что-то дает. Это может быть трансформация энергии. Ну, конечно, в отношениях один всегда любит больше другого, всегда. Но другой как-то по-другому может возместить энергию, а не просто пользоваться. Я здесь вижу, что мужчина страдает. Ну, какой-то, может, эгоист какой-то, да, немного. Или же действительно страдает. Может, он или выпивает, или здоровье слабое, или же ему действительно не везет, страдает. Может, потому что любит вас больше, чем вы его. Такое может быть. У всех по-разному проиграется. Или же вы его любите больше, чем он вас.
Но здесь 50 на 50 нужно, 9 и 9. Понимаете, не зря же этот разговор затеяла. Я же беру разговор из потока. 9 и 9 – это как 50 на 50. Вам нужно восстановить свои силы, не тратиться на другого, и забываете о себе, полностью забыли о себе. Женщина, которая забыла о себе, она заедает стресс, например. До поры до времени, ну сколько организм будет выдерживать это насилие едой лишнее? Он не может это все переработать. А стресс от того, что ну нечестно с вами как-то судьба поступает, такое чувство. Но вам девятка жезлов говорит, что вам нужно восстановить свою энергию. Может, у вас есть негативные люди, есть негативное влияние, но вам нужно восстановить свою энергию. Это возможно, это возможно. А ему нужно перестать жаловаться на жизнь, ему нужно перестать обвинять обстоятельства других людей, там, работодателей или, ну, может, родителей своих обвиняет, может, еще кого-то. Но он постоянно, или он ноет вслух, или он ноет внутренним голосом. В любом случае ноет. Вот, и считает, что ему все должны. Это потому, что ему такая карта вышла. А вам, вы просто жертвенник какой-то, потратились на него, сильно потратились энергетически на мужчину. Смотрим, что Ленорман скажет для вас и для него. Для него. Карта кольцо. Есть такая опять пословица: взялся за гуж, не говори, что не дуж. Есть такое, да, или что-то типа? Какие-то слова, я не очень понимаю, что это за слова, такие старинные. Дал обязательство, держи его, совет ему, потому что это карта кольцо. Не увиливай, не пробуй сбросить ответственность. И ему совет, что он неправильно понимает легкие отношения. Вот неправильно, у него неправильное отношение вообще к жизни. Потому что легкие отношения с теми, с кем хорошо, легко. Но обязательства остаются обязательствами. И обязательства никто не отменял. Вот, ему совет: сделал обещание, выполни его. Хороший совет, правда? А вам какой совет? Всадник. Некоторым девочкам у вас, если, понимаете, иногда смотрят на бывших. Я не знаю, зачем это люди делают, но смотрят на бывших. Если эта ситуация, что кто-то смотрит на бывших, и меня обижают, не стреляйте в пианиста, он играет как умеет. Есть такое выражение. То есть, ну, не виноват тот, кто принес новость. Сама новость, в самой новости надо разобраться. И в любой новости есть что-то хорошее тоже. Потому что одни двери закрываются, другие открываются. Это так всегда. И тоже хороша книга только потому, кто ее читает. Можно прочитать гениальную книгу, ничего не понять. Но кто виноват? Тот, кто написал? Это что за ерунда такая, да? Так что я скажу, что по карте всадник, это, во-первых, очень хорошая карта. Не сдавайтесь, потому что всадник – это хорошие новости. Вот я вам такой пианист, ну, в кавычках, который несет вам хорошие новости. У вас все будет хорошо. Не сдавайтесь. Если вы смотрите на бывших, не нужно. Если он долго не звонит, попробуйте жить для себя, разобраться, что такое любовь для вас. Вы найдете себе либо нового мужчину, либо этот одумается. Но вы одна не будете по карте всадник. У вас на горизонте какой-то кавалер, кто-то вами интересуется, кто-то хочет выйти на связь, на свидание, кто-то хочет признаться в любви, кто-то он хочет с вами дело иметь, потому что очень хороший расклад. Если так вместе смотреть, то здесь вообще красота. Здесь то, что вам сделают предложение, будет свидание, на свидание вам сделают предложение, дадут кольцо, станут на колени, скажут, что без вас не мыслят и дня. И вы мечта жизни, и вас послал Творец для счастья. Так что этот, может быть, у некоторых проиграется, что просто будет предложение руки и сердца. Что мужчина станет на колени и скажет, что
Я тебя давно выбрал, а теперь хочу, чтобы ты сказала, выбираешь ли ты меня. Вот. И кольцо и всадник — это признание. Это также переход на новый уровень в отношениях, когда уже есть стабильность, есть взаимное доверие, и не нужно больше ни упреков, ни обид, не нужно больше оскорблений, не нужно больше подозрений, ревности, всего этого больше не нужно. Знаете, каждый услышит что-то свое, где-то в одном месте немножко, где-то в другом, но тоже расклады, это вы выговорились на раскладе. Ваше сознание расширилось, а это дорогого стоит. Вы отдохнули, вы хорошо провели время. Вы настроили свой организм на то, что жизнь всегда дает возможности. Если человек видит препятствия, карта башни, не смотрите на препятствия, ни в коем случае. Смотрите на жизнь как на возможности. Будьте победителем вместо этого. Победителем по жизни. А я знаю, что мы еще с вами увидимся. Мне с вами очень приятно. И я буду продолжать для вас делать расклады. Если вы не подписаны, подписка — это просто дружба, она без денег. Так что подписывайтесь, пожалуйста. Я вас очень люблю и до новых встреч.